О, здорово, всем ок, с вами Визурок. Вот в нашем личном шалаше, который мы сделали, 3 этажа. Конечно, сам вот здесь мы сделали печь. Раньше вот здесь, как видите, мы здесь делали костер. Сейчас вот здесь все продумали, вот здесь 2 кирпича стоят, чтобы на эту доску огонь не перешел. Если огонь будет выше этих кирпичей, мы его не будем немного тушить. Потом мы больше будем кирпичей ставить. И лучше кирпичи будут, но... Ну вообще мы думаем туда поставить железку какую-нибудь железку, она будет все тепло на себя принимать, но при этом, короче, все будет бомба, при этом не подобрал слов. И вот, короче, костерчик у нас вот такой вот. Что, давайте немного для вас балдеж сделаю, так вот. А звук какой? Да. Всем